Так, ребят, всем привет. Сегодня у нас новый объект. Уже веревки раскидали. Нам нужно будет, отсюда плохо видно, сделать монолитные пояса по всему периметру дома и заменить кирпич. Начинаем. Вот наша квартира. Нужно монолитный пояс сделать. Сыпется. В основном монолитный пояс и замена кирпича. Me blue, the green eyes are off me. Head down, thoughts in the sky. One girl, one guy. They won't remember you and I will stick to our own. I want your heart for myself. Ребят, выбили один кусок кирпича и удивился. Тут внутри идет утеплитель, и все. Так вот весь угол голый. Только вот отсюда вот где-то начинается. Ну да, где-то вот отсюда или отсюда вот где-то начинается утепление только. Это ведь не утеплитель, а блоки с пенопласта. Там внизу скроем, когда побольше увидим. Продолжаем дальше. Так у нас получается. Да вот сюда поставь. Надо будет еще ниже шов сделать. Да, вон тот, видишь, он там отваливается. Ну раз здесь уж. Его весь отбить, да? Не, вон тот кусок сделаем. А покрасим 3 шва тогда. Вон, смотри, какая пустота. Вот это вот. Отсюда. До сюда. Углы пустые. Все пусто. Мне интересно только, почему они... Ну, Некуда залазить, честно. Эти швы вываливаются, да? Нет. Просто попросили красоту сделать. И все. Я почему тебе искал, потому что я удивляюсь, потому что почему они не продуваются. Так что в основном-то у всех продувает. А? Еще одна есть. А, нет, и эти, и полтинники есть. Вот. Так сейчас сотку я через верх пробрасывал. Ну сейчас спущусь, видишь. Че, как станцевали? Не все. А Инга в твоем классе?
Ой. На завтра будет нужна болгарка. Болгарка нужна. Завтра поедем покупать на рынок. Я не знаю, сколько штук просто отойдет. А? Won't let you go for anyone, no. Just tell me where you're love now. I'm just trying to give you time. Так, ребят, мы все прошли. Стучали, кирпич тоже повытаскивали. Сейчас все мы бетоноконтактом пройдем. Я лучше отвези. И будем уже штукатурить. Seems to be me, seems to be you, seems to be both of us. Just tell me where you're love now. I'm just trying to give you time.
То есть подаю замес кирпич, да, тебе? Да. Так, ребята, вот так у нас получилось. Там осталось буквально, отбить вчера не успели. Сейчас начинаем с одной стороны ставить уже кирпич и бетоноконтактом проходиться. И потом перейдем обратно сюда. Достучим и пройдем бетоноконтакт и начнем штукатурить уже. Сань, получается, Сань? Ага. Вот здесь, конечно, сложно, где вот такая фигня. Все промазать хочу. Там нам еще теплый шов делать. Ладно, понял. Давай ты не болтай. Конечно, я понимаю, он молодец, ты время не теряй, Паша. Можно работать? Нужно. Спасибо, Сань. А денег дашь? Не надо. Монтировать кирпич. Вчера съездили, купили все. И также будем шпаклевать уже. Одновременно поясов. Так, ребят, первый кирпич положили. Сейчас начнем делать уже швы.
Все, ребят, как вот так вот у нас получается. Так, ребят, произвели всю окраску уже поясов, кирпичи. Вот нам осталось трещины загерметить. Здесь немного добавим. И вот где мы пенили, утепляли стену,
тоже пройтись герметиком. Предварительно уже все протерли. Так, ребят, завершили мои работы. Вот так выглядит снизу. Трещина вообще перестала видно быть. Вот так стал дом выглядеть после замены кирпича и ремонта монолитных поясов.